Упражнение номер 1. Положите ваш кулак на нижнюю челюсть и, давая кулаком сопротивление, подвигайте челюстью назад и вперед. Сделайте упражнение 20 раз. Упражнение номер 2. Высуните язык настолько сильно, насколько это возможно, и произнесите звук «и». Теперь настолько сильно, насколько это возможно, выдвините вашу нижнюю челюсть вперед и заверните губу так, как будто бы вы сейчас расплачетесь и очень сильно расстроились. Удержите это положение несколько секунд и вернитесь в исходное положение. Нужно сделать 20 повторений.